Спустя 32 года судно на подводных крыльях «Комета» возвратилось в Сухумский морской порт. Когда-то оно было символом скорости и комфорта, связывая берега Черного моря и даря пассажирам незабываемые впечатления от путешествий. «Комета» – новый мощный корабль из семейства крылатых, с успехом бороздит теперь морские просторы. Теперь после долгого перерыва «Комета» вновь швартуется в Сухумском морском порту. Воспоминания о былых временах оживают в сердцах тех, кто помнит ее мощные подводные крылья и стремительный ход. Его скорость намного больше, чем у обычных морских судов. Судно обновленное и модернизированное, готово к новым рейсам. Длина более 35 метров, способна перевозить до 120 человек. Максимальная скорость 60 километров в час. «Комета» станет не только средством передвижения, но и символом возрождения морских традиций и связи между городами Абхазии и России. На палубе собралось множество людей, среди них местные жители и высокопоставленные гости. Президент республики Бадра Гунба и первый заместитель руководителя администрации президента Российской Федерации Сергей Кириенко. В последнее время Абхазия активно налаживает транспортную инфраструктуру, помогает ей в этом стратегический союзник Россия. Результат – быстрые и доступные путешествия для граждан двух стран. Налаживание воздушного, морского и железнодорожного сообщения стало приоритетным направлением в 2025-м. Впервые за 30 с лишним лет заработала Сухумская воздушная гавань. Пассажиров теперь Сухумский аэропорт принимает регулярно из Москвы, Нижнего Новгорода, Ханты-Мансийска. 14 августа в Абхазии приземлится пассажирский лайнер из Санкт-Петербурга. Кроме того, 2 раза в день от Эмеретинского курорта в Сухум курсирует электропоезд «Диаскурия». А теперь в Абхазию можно добраться и по морю. Гугут Савардания, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение.